Pasukan marinir Rusia berhasil merebut kembali Borky, sebuah desa strategis di wilayah Kursk, setelah berlangsungnya pertempuran sengit dengan pasukan Ukraina. Aksi militer ini dilaporkan terjadi pada hari Selasa dan menandai kemajuan signifikan bagi Rusia dalam upaya mereka untuk mengamankan wilayah perbatasan. Pengambil alihan Borky dianggap penting, mengingat posisinya yang strategis dalam pengendalian akses ke area-area lainnya di sekitarnya. Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim bahwa operasi tersebut melibatkan serangan terkoordinasi dan dukungan dari Angkatan Udara, yang berkontribusi pada kemenangan tersebut. Sumber militer menyebutkan bahwa pasukan Ukraina mengalami kerugian signifikan dalam pertempuran ini, meskipun pihak Ukraina belum mengeluarkan pernyataan resmi mengenai situasi tersebut. Ketegangan di kawasan ini terus meningkat, dengan laporan mengenai perpindahan pasukan di kedua belah pihak. Rebutan Borky menjadi bagian dari konflik yang lebih luas antara Rusia dan Ukraina yang telah berlangsung selama lebih dari setahun. Masyarakat internasional terus mengawasi perkembangan ini, dengan berbagai negara mendesak untuk menghentikan aksi militer dan kembali ke meja perundingan. Dampak dari pertempuran ini diperkirakan akan berpengaruh pada dinamika politik dan militer di kawasan Eropa Timur dalam waktu dekat. Но мы были готовы, если бы он попробовал бы пойти, но он практически не использовал. Была попытка всего один раз прорваться казаком, это бронеавтомобиль, высадить десант. Ну, соответственно, исход был ясен и для казака, и для десанта, и для нас тоже. Материально мы это оформили за 32 секунды. Но противник, когда видит, что на позиции уже находится наше подразделение, он наносит огневое поражение артиллерии уже по своим позициям, вместе со своими же людьми. Почему? Он готов уничтожить всех, включая своих солдат, для того, чтобы не допустить захвата позиции. Но достаточно людоедская тактика ВСУ, которая им используется раз за разом. Ну, они не жалеют своих людей, от слова совсем. Командование ВСУ очень любит обманывать своих людей, для того, чтобы они шли в атаки, потому что по данным, получаемым от всех видов разведки, ведущейся нами непрерывно, у них в случае массовых отказов. Противник отказывается, стреляет в нашу сторону, чтобы себя не обозначить и не получить огневое поражение. Противник отказывается выдвигаться на позиции. Поэтому достаточно часто они показывают им на карте точку, куда им прийти, и рассказывают, что мы от этой точки в километре, в 2 и так далее. Что позволяет нам подпустить противника на расстояние кинжального огня 350 метров и стремительно их уничтожить. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.